Вот это еще она устанет. Вот чуть-чуть. Нет, она не устала. Он там дядя далеко уехал. Спринтинг сауна, говорят, но это онлайн. А это Это скин, надо это что-то вот. Мне кажется, что это белый какой-то фанкиси. Себе это не Кто там зевает? Там рыба сипала. Я не знаю, как она называется. От забора. Да лучше там же там, на яхте зажали. Это на... И очень большой штраф. Здесь же не так и Юля, не шукай забор.